нашим праздником. Как известно, Марина Ивановна Цветаева начинала свое творчество незадолго до Первой мировой войны и ушла от нас в разгар Второй мировой войны. Поэтому сегодня, в этот день, мне бы хотелось прочитать стихотворение, созвучное нашему времени. Осип Мандельштам, отрывок из стихотворений о неизвестном солдате. Аравийское месиво, крошево, свет размолотых в луч скоростей, и своими косыми подошвами луч стоит на сетчатке моей. Миллионы убитых задешево протоптали тропу в пустоте. Доброй ночи, всего им хорошего от лица земляных крепостей. Неподкупное небо окопное, небо крупных оптовых смертей. За тобой, за тебя, цельнокупная, я губами несусь в темноте. За воронки, за насыпи, осыпи, по которым он медлил и мглил, развороченных, пасмурных, оспенный и приниженный гений могил. Хорошо умирает пехота, и поет хорошо хор ночной, над улыбкой приплюснутой швейка, и над птичьим копьем Дон Кихота, и над рыцарской птичьей плюсной, и дружит с человеком калека. Им обоим найдется работа, и стучит по околицам века костылей деревянных семейка. Эй, товарищество, шар земной, для того ль должен череп развиться во весь лоб от виска до виска, чтоб в его дорогие глазницы не могли не вливаться войска? Развивается череп от жизни во весь лоб от виска до виска. Чистотой своих швов он дразнит себя, понимающим куполом яснится, мыслью пенится, сам себе снится, чаша чаш и отчизна отчизне. Звездным рубчиком шитый чепец, чепчик счастья, Шекспира отец. Ясность ясеневая, зоркость яворовая, чуть-чуть красная мчится в свой дом, словно обмороками затоваривая оба неба с их тусклым огнем. Нам союзно лишь то, что избыточно, впереди не провал, а промер, и бороться за воздух прожиточный — это слава другим не в пример. И сознание свое затоваривая полуобморочным бытием, я ль без выбора пью это варево, свою голову ем под огнем. Для того ль заготовлена тара обаяния в пространстве пустом, чтобы белые звезды обратно чуть-чуть красным мчались в свой дом. Слышишь, мачеха звездного табора, ночь, что будет сейчас и потом? Наливаются кровью аорты, и звучит по рядам шепотком: я рожден в 94-м, я рожден в 92-м. И в кулак зажимая истертый год рождения, с гурьбой и гуртом я шепчу обескровленным ртом: я рожден в ночь с 2 на 3 января в 91-м ненадежном году, и столетия окружают меня огнем. Спасибо.